Привет всем! У меня сегодня на ремонте Nokia RM1030. До этого эту модель уже прошивал. Хозяева попользовались где-то с месяц. Сказали, не заряжается. Будем разбирать, смотреть причину, почему не заряжается. Соответственно, еще и почистим снутри. Проверим питание на входе после платы на аккумулятор. Соответственно, аккумулятор еще поставил на вытяжку заряда, чтобы не просел сам заряд. А мы смотрим, вдруг может какая-то причина найдется. Если самая элементарная, простая, уже сами увидите. Итак, по плате я прочистил здесь. У нас получается на аккумулятор выход здесь плата получается с чипами, с
питанием гнездо с этой стороны. Здесь проверил от контактов до платы сигнал идет, то есть до гнезда. Сейчас собираю и еще просмотрел здесь. Скорее всего в гнезде, возможно, один из усиков, который идет. Получается идет, например, их там 6, да, к примеру, раз, два, три, четыре, пять, 6. Пластмассовая платка, на которой идут пластинки. И вот самая крайняя платка, она, получается, нету пластика, и она загнулась так, что ее не поймать. Я попробую вот эту внутреннюю часть поджать и эту часть сжать, подпаять чуть-чуть, чтобы более-менее вдруг ловила заряд. И пусть, по идее, должно работать. Если нет, то будем менять гнездо. Как хозяева решат и скажут менять, будем менять. Ну а сейчас пока сделаю так, чтобы хотя бы заряжалось на первое время. Ну сейчас соберу, проверю питанием. Еще кроме того, что пропаял, еще нашел такую вещь, как когда вы дергивали, получается здесь контакты, которые на гнезде. В общем, все контакты немножко оборваны, то есть надо пропаять будет, потому что то сигнал идет, то не идет. И я, получается, металлическая вот пластинка, она вот здесь закрывает. Ну, я ее выгнал, она автоматически я потом ее припаяю назад. В общем, внутренние контакты надо пропаять, потому что там через линзу видно было обрывы. Сейчас пропаяю. И потом соберу, попробую, если питание идет, все хорошо. Ну, гнездо желательно бы, конечно, поменять. По работе. В общем, где гнездо? Я верхнюю часть пропаял, чтобы продавливалось. Но так как крайний усик держится, я попробую проверить потом, если нет, с крайним усиком что-то подделать. Ну, на первый момент. Но в основном надо менять. Хозяевам я сообщил, они потом решат. Сборка в обратную сторону, как вы видите, как я разбирал, элементарно фиксируется на заклепочках маленьких таких. Собираю все шлейфы. Так же само этот шлейф и этот шлейф с этим соединяю на плату, собираю и потом проверю. В общем, впаял я те контакты, где гнездо сзади. Вот вы видели, зарядочка шла. Видно, аккумулятор севший. По маленькому прибору, который у меня на входе, там получается ампераж и вольтаж. Проводочек, который не на плюс идет, а на минус, на массу, на плату, в общем, там, где само гнездо, не на входе, а на плате. В общем, где-то глубоко там он лопнувший, пришлось пропаять.
И он заработал. Получается, сейчас ампераж идет, на плату идет питание. И идет питание вольтаж. Сейчас попробуем включить. Вот, видите? Питание идет, заряжается. Пусть заряжается, в общем. Вот, просто он на блокировку встает. В общем, питание идет, заряжается. Ну, а соль концовки такова, что аккуратненько, когда вы заряжаете, берете телефон, вот я на примере крышки покажу, вы когда вытаскиваете, вы берете шнур, я сейчас возьму другой, специальный для прошивки. Когда вы вставляете или вытягиваете, вот, к примеру, гнездо, да, и у вас сам штекер, вы его вставляете, только вы, когда вытаскиваете, вы не вот так его вытаскиваете, старайтесь вот так аккуратненько двумя, влево-вправо, и тогда у вас аккуратненько будет целым. А так как вы будете вот так, у вас, конечно, контакт разболтается. Никогда в спешке, никогда резко не вытягивайте. Всегда потихонечку вот так, методом выпихивания. И так же само вставляйте. Все, и будет работать. Ну, как видите, он не может просто и запуститься, но в режиме, когда зарядка идет, я сейчас нажимаю, вот сейчас легонечко нажму, вот, отключилось, включилось, сейчас, вот, то есть зарядка идет. Кому было интересно, подписывайтесь. Ну, то есть обычная простая причина поменять гнездо. Хозяева решатся, и я им нормально поменяю гнездо. Кому было интересно, кому нет, ставьте лайки, дизлайки. Ну, сборку-разборку вы уже сами знаете, как разбирается, собирается. Там элементарная схема, простая, простенькая схемка. Тем более это оригинальный Nokia. До андроидов еще видно, и Windows какой-то возможно, а может быть и нет. Ну там все меню как в квадратиках в Windows Mobile, хотя это, мне кажется, это еще из первых андроидов. Вот, и на своей операционке он работает нормально, заряжает. Всем пока, счастливо. Еще раз проверю. О, ну все. Пока.